Итак, сейчас вам нужно перегнать монеты с обменника на свой Spacebot кошелек. Итак, что мы делаем? Заходим на... Итак, смотрите, вам сейчас нужно с обменника отправить монеты на кошелек. Все, вот, вы в своем этом. Теперь вам нужно вывести. Нажимаете вот сюда на человечка. Вывести. Вот, видите? Ищите вот здесь вот призм. Вот она призм, монета призм. Вывести кнопочка. Вот, видите? Вывести. Все. Куда вот здесь вот у вас просит? Введите адрес кошелька. Возвращаетесь в Telegram. В Telegram-канал. Вот призм. Нажимаете кошелек. Внести. Вам высвечивается вот такой: для пополнения баланса вам необходимо перевести на адрес вашего кошелька. Копируете вот этот первый адрес кошелька. Копировать. Возвращаетесь опять. Вот сюда вставляете этот адрес. Дальше. У вас просит ключ вот этот. Копируете уже вот это. Копировать. Возвращаемся опять вот сюда. Вставляем. Введите сумму. Ну вот у меня нету, да, ну давайте я вот 0, к примеру, там 7 призм. Создать. Так, видите, у меня минимальная 0,5. Ну давайте 0. Видите, выдал 0,5 минимально. 0,5 призм. Создать. Видите, он выдал минимальная сумма, сколько можно. Потому что еще комиссия возьмется. Так. Для подтверждения вывода перейдите по ссылке на почте. Иду на почту. О, почта, так, почта. Видите, мне пришло в BitTail. Так, нажимаю на него. Это письмо. Вы запросили вывод средств на платформе BT. Все, тыры-тыры-тыры-тыры. Все. Хопс. Подтверждаю. Все, вы видите, вывод подтвержден.
Ваша заявка на вывод успешно создана. Транзакция в течение часа. Все. Дальше. Что произойдет дальше? Придет, вот здесь в боте придет смс-оповещение, что ваш баланс пополнен. И когда придет это смс, когда вот здесь в Space-боте пополнится ваш баланс, придет смс, вы опять нажимаете на кошелек и нажимаете «Внести на парамайнинг» и указываете всю сумму монет, которая будет у вас на балансе. И, ну вот, к примеру, как я вам уже говорила, да, там 1000, и отправляете стрелочкой, подтверждаете, да, все, и ваш депозит будет работать.